Здравствуйте. Вот снова мы с нашей Элантрой. В тот раз мы вам показывали биение на поршнях. Сейчас мы сняли поршни. Вот вытащили их отсюда. Вот. Царапин на гильзе нету. Есть очень-очень мелкие. Сейчас мы вам покажем поршень, что с ним случилось. Вот берем первый поршень. Вот он. Помните, да, вот эти вот биения, вот они возле впускных клапанов. Вот что с ним произошло. Все поломано, все разбито, все никуда. Вот они, видите? Вот. Второй поршень тоже был забит, но второй поршень у нас обошелся нормально. Ничего не поломало, немножко есть вот задиры, вы видите, да? Ну, мы решим, что с ним делать, оставлять его или нет. Вот. Вообще меняются сразу все 4 поршня. 4 поршня, которые стоят в районе 5000. Плюс кольца. Так что удовольствие получается очень дорогое. Так что не допускайте попадания инородных предметов в инжектор, в свечные отсеки. Будьте внимательны.